Вівторок, 26 травня, новини міста Жовтіводи. Сьогодні у випуску про таке: Жовтоводська команда Стрім переможеться обласних змагань. Через мінливі погодні умови жовтоводці потрапляють до лікарень. Візит міністра Володимира Демчишина до жовтих вод. Тяжкі часи жовтоводських підприємств. Жовтоводська команда Стрім Центру дитячої творчості цього року вкотре стала переможецею обласних змагань дружин юних пожежників. Жовтоводські діти займають перші місця з 2005 року. На початку оперативної наради нагороду було передано до відділу освіти. Кримінальна ситуація в місті протягом тижня була відносно спокійною. Було скоєно 17 крадіжок, складено 8 адмінпротоколів за пияцтво та коріння і один протокол за порушення благоустрію. Знову почастішали випадки шахрайства. На прошлой неділі у нас було багато заявлень по фактам мошенничества, через інтернет. Тобто люди намагаються купити на сайтах там імуску, переводять денег, в ітогі не денег, ни имущества ничего нету, поэтому как бы хотелось обратить внимание более серьезно подходить к этим вещам. Много мошенников сейчас вот, под видом продавцов размещают псевдорекламы, и поэтому много у нас потерпевших и суммы довольно приличные. У суботу в жовтих водах з робочим візитом побував міністр енергетики та вугільної промисловості Володимир Демчишин, з якою метою міністр завітав до нашого міста. Розповів радник генерального директора Схід ГЗК Володимир Гарячий. Міністр, наш міністр, ну ми називаємо наш, тому що ми це міністерство. Він давно збирався посітити наше підприємство. Ну, все у нього не складувалось. И вот суббота у нас сложилась. Вот. Я сам там не присутствовал, но насколько мне известно, они побывали в областной администрации, они побывали на Седнепрожежнскую, на нашем обособленном предприятии, вот. побывали на ГМЗ и побывали на Новоконстантиновской шахте. Я насколько знаю, ну так, это в кулуарах, значит, министр остался доволен нашим предприятием. Просто у министра не было, наверное, времени, вот, и он выбрал, наверное, субботу, я не знаю, это его дело, когда едет. Это, я так понимаю, рабочая ознакомительная поездка, очень быстро, потому что, ну, представьте, за один день с Киева прилететь на Днепропетровск, провести там совещание, переехать в Днепрозерженск на совещание, приехать в Желтые воды опять в совещание, потом уехать в другую область Новокостадиновку, спуститься там в шахту, І вже поздно познаночі вернуться в дію. это, тобто, в принципе, то тобто, задіяно був вило та саме директор підприємства Сорока місяців Геначука. Літня спека не для всіх є приємністю. Багато жовтовоців страждають на сердечні хвороби. Останніми днями до лікарень потрапило на 15% більше городян, ніж зазвичай. Остается высокими заболеваниями с кардиоваскулярными. У нас на данный момент в неврологии заполнена, у нас она на 60 коек, у нас сегодня 67 больных, потому что очень высокий процент инсультов, лежит 15 человек с инсультами, уже некоторые не первый день, уже на выписку готовятся, достаточно тяжелые, не переправлены в область, и 5 инфарктов. Поэтому погода дала о себе знать. По операциям проведено 27 операций. Из них были 5 достаточно сложных. 2 были гинекологических. Одна очень сложная операция в субботу с прободной язвой у женщины. И еще с таким нехорошим пробедбидным периодом, что у нее опухоль молочной железы. На протяжении четырех лет не обращалась к гинекологам, сама увидела уплотнение, но, к сожалению, Не обращалась. Я каждый раз говорю, пожалуйста, если есть какие-то изменения, обращайтесь своевременно, потому что сейчас уже обнаружены метастазы. Она находится у нас в реанимации в обнаружено состоянии. Днями Жухтовоцька делегація повернулася з обласного департаменту охорони здоров'я. Ось з якими новинами. В пятницу мы были в Днепропетровске, э, планировали в облдержадминистрацию, но, к сожалению, никого из облдержадминистрации не было. Встречались с работниками облздрава. В облздраве идут передвижки. Директором был Македонский Игорь Александрович. На вчера он уже э, в пятницу э, по его заявлению он уже не является директором. Пока исполняет обязанности Луговая, но ожидаются передвижки, кто-то приедет, другой будет начальник облздрава. Вопросы, которые по финансированию, понятно, что они их решить не могут. Мы оставили с тем, что э, ходатайство перед даже администрация в отделении хоть какой-то суммы. И э, они же созванивались э, с э, Министерством здравоохранения, то, что мы с Василием Ильичем были на приеме. И звонил нам главный экономист, говорила, что Квиташвили ей дал задание проконтролировать субвенцию на увеличение. И было подтверждено, что был разговор уже в Минфине, и что они на второе полугодие, но это будет только конец уже июня, с июля э, рассматривает вопрос о том, чтобы из резервного фонда Минздрава все-таки медико-санитарным частям э, увеличить субвенцию на оказание медицинской помощи. Підприємство ЖРЕО вже довгий час переживає економічну кризу. Через фінансові складнощі підприємство переходить на чотирьохденний графік роботи. Вихідним буде середа. Тож у цей день журтовоцям звертатися на підприємство не варто. Задовженість по квартал на 1.05.15 у нас 15 на п'ятнадцять мільйонів 480 тисяч гривень. Уровень проплат за май 51,8%. Задолженность бюджета это 277 тысяч льготы и 1 миллион 94 тысячи субсидий. Кроме того, местный бюджет 3 миллиона 143 пятьдесятых тысяч. Несмотря на это, мы сейчас к пробегу готовим улицу Первомайскую и э, начали работы по... улица Ватутіна по її Но э, ситуація катастрофічна, поэтому з 1 іюня предприятие переходять на чотирьох Погано йдуть справи і на водоканалі. Борги підприємства за електроенергію не зменшуються, тому кожного дня існує серйозна загроза відключення міста від водопостачання. Значить, ми з Анатолієм Ніколайчев на прошлій неділі виїжджали на совещание к первому заместителю губернатора по вопросу задолженности предприятия за потребленные энергоносители. Значит, разговор был очень жесткий. По данному вопросу в пятницу 22 числа меня вызывали в облсовет. Значит, стоит задача платить 100% за потребленную электроэнергию. Значит, на сегодняшний день на первое число задолженность была 4 миллиона 226 тысяч. На сегодняшний день 2 миллиона 723 тысячи. Поставлена задача первым заместителям губернатора до конца месяца оплатить предприятию 2 миллиона 344 тысячи с учетом тех зачетов, которые предусмотрены по льготам и субсидиям. Вот мы, конечно, эту задачу пытаемся решить. Значит, пакет документов на 133 тысячи находится в казначействе Украины по проведению зачета по льготам и субсидиям. И живыми деньгами нам до конца месяца нужно заплатить еще 311 тысяч. Значит, проблема в том, что мы эту задачу не можем выполнить по причине того, что упали значительно платежи. В том числе по населению, что удивительно. По населению у нас уровень платежей был достаточно высоким. Значит, на сегодняшний день по населению э, по за апрель месяц уровень платежей 71%, хотя сегодня 25 число. Значит, в Верхний Днепровск. Отключены все канализационные насосные станции в этом городе. Значит, все канализационные стоки вытекают на рельеф по городу и так далее. В пятницу стоял вопрос об отключении в этом городе канализационных очистных сооружений, которые впадают в, в речку Днепр. Значит, в Никополе отключены все подкачивающие станции на многоэтажную застройку. То есть свыше второго, третьего этажа воды в этом городе нет на сегодняшний день. Предупредили, что будут отключать беспощадно, невзирая на то, что мы наработали определенные, как говорится, варианты, значит, что касается недопуска на нашей территории, там, где находятся объекты электроснабжения, принадлежащие центральной энергетической компании «Облэнерго». Значит, ну, говорят о том, что если станет вопрос, то могут отключить извне наших территорий.